Ну, яке ж свято без подарунків, гарного настрою, сюрпризів. Ну неодмінно солодощів. Сьогодні поговоримо саме про солодощі, і у нас у гостях сьогодні Софія Данілова, кондитер. Я вітаю вас. Добрий. добрий вечір. Добрий вечір. Сьогодні ми будемо розглядати таке кондитерське диво, як прянки. Да, ми поговоримо з вами про імбірні пряники. Вони такі сьогодні і смачні, і модні. Да, дійсно. Ну на самом деле, это очень стара європейська традиція. Потому что, в общем-то, рецепт этих пряников, он, так или иначе видоизменяясь, живет века, наверное, с 14 -го, может быть, с 15-го. Собственно, с тех пор, как имбирь как таковой, как пряность, начал попадать в Европу. По причине того, что имбирь, это, наверное, самая ценная пряность из всего, что как бы так на тот момент было в рецепте вот этих вот пряничков, потому что все остальное всегда было на месте. Они делаются на меду они делаются на ржаной муке. На ржаной и на пшеничной, причем ржаной больше. То есть это то, что всегда, в общем-то, было под рукой, но как сладость они всегда делались только на празднике. И главный праздник это, конечно, новогоднее, новогоднее празднество, конец года, самое счастливое, самое яркое время. И рецепт практически не изменялся с того времени. Обязательно мне здесь еще и диты, и доросли абсолютно наведмовляться, скуштуваты. Да, конечно. <laughs> Такие смоколки. Да, ну, прянички, на самом деле, у них есть несколько традиционных форм, и одна из них это как раз э, человечек. Ну, все поним... мы все понимаем, почему, да, веселый человечек символ новогоднего как раз праздника, символ того, что люди радуются, празднуют, улыбаются. Поэтому обычно, когда расписывают такой пряничек, его всегда делают э, с улыбочкой с большими глазками, с какими-то узорами, потому что на праздник всегда наряжались, и все вот эти человечки, расписанные на праздник, они в своей росписи несли в себе вот этот вот символ яркости. При том, что цветную глазурь начали делать достаточно поздно, и обычно она всегда была белая, просто белая. Ц Сахарная глазурь, как, например, вот сейчас то, что мы будем Делать з mm. этим пряничком. Я думаю, що ну такі ж речі можна робити вдома. Канєшне, так і з такими подарунками можна ходити у гості. Княжна у і радувати своїх близьких, рідних, друзів. І я думаю, що коли е, приготувати таких е, чоловічків, і можна посадити навколо е, столу усю родину, діточок, да і е, разом розмальовувати. І тут можна включити всю свою фантазію, Звісно. На самом деле очень многие дети очень любят расписывать эти пряники именно вместе с родителями. Расписывается это обычно сахарной глазурью. В сахарной глазурью все вообще всегда было очень просто. Потому что сахарная глазурь это яичный белок и сахарная пудра. У себя дома, для себя, для родных, для близких, для... вместе с детьми. Это то, что можно сделать в любой момент. Цена дорого? Нет, абсолютно. За счет того, что тесто медовое, они долго хранятся. На самом деле пряник, который вот у вас просто, допустим, стоит под елочкой, пряничные домики, например. Ну, есть, пря... пряничные домики, это взагалі будиночки, это сегодня тренд. Да, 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 да. Пряничный домик, когда он стоит под елочкой, он становится таким плотненьким, как печенье хрустящим. Но на самом деле, если после этого его разобрать, сложить в какую-нибудь, допустим, коробочку или какую-то баночку с крышкой и положить туда кусочек яблочка, кусочек апельсина или что-нибудь еще влажное, не так, чтобы касалось, а так, чтобы лежало просто рядом, и плотно закрыть крышкой, то через два дня он снова станет мягким. Это особенность медового теста. Бачите, какие секреты сегодня нам рассказывает кондитер. Поэтому на самом деле медовые имбирные пряники хранятся очень долго. Даже через два месяца после праздника вы точно так же сможете с большим удовольствием насладиться вкусом. Пряничные домики, вот эти вот, это же тоже вот, традиционная сладость. Это же тоже то, что делали как раз на Новый год для того, чтобы порадовать детей. Это выставлялось в витринах кондитерских для того, чтобы привлекать. Это был атрибут свята. Да, да. Когда мы видели, да, я, знаю, что очень есть много легенд, что касается самых имбирных пряников. Там есть легенда про то, что одного правителя захворела и один кондитер взрывы те пряники, она их Да, ей, и она выздоровела, да, да, да. Ну на самом деле. Это все легенды? Да, да, да. Ну вопрос в том, что говорить о том, что вот они имбирные, да? Почему имбирные? Потому что имбирь это был имбирь был самой знаковой пряностью. Тем, что именно, тем, чем хвастались, тем, что смогли его достать и смогли его использовать. А на самом деле эти, в эти пряники добавляются от 6 до 8 специй разных для того, чтобы вкус был объемным, для того, чтобы, э, гармони, ну, чтобы вкус был именно гармоничным, чтобы они были не только сладкими, но и пряниками. Вообще, почему пряник? Пряник потому что пряный. То, что мы в большинстве своем воспринимаем их сладкими, mm -hmm. это потому, что они делаются на сахарном сиропе. Mm -hmm. А эти делаются на меду, поэтому вкус у них на самом деле немножко непривычный для нас, когда мы, когда мы вот думаем пряник. Они, а получается на самом деле, что они более плотные всегда. То есть они ближе к, по, по вкусу, вот такой пряничек, ближе к печенью скорее. Но при этом у него очень объемный и очень пряный вкус. Но тому вин у нас ассоциируется с самыми святами, с святами. потому что туда добавляют гвоздику, корицу, бадьян, душистый перец, кардамон, все то, что, вот, как, все то, что ассоциируется у нас именно с Новым годом, особенно бадьян. Для росписи использую вот такую вот штуку. Это кондитерский карандаш он же кондитерский шприц, просто он немного отличается от того, что обычно используется в качестве кондитерского шприца, когда, допустим, крем выдавливает или печенье. У него тонкий носик, через который удобно это делать. И он мягкий сам по себе. То есть ну, ним же можно благодаря выписывать и вензилять. Да, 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 замениться. да, да. При этом на самом деле точно так же расписывать можно просто с помощью кондитерского мешка обычного. Тонко, тоненько срезать носик для того, чтобы была маленькая дырочка, и тоже будет удобно. Ну, в первую очередь для нашего человечка мы делаем глазки. это ну, не дуже складно. Ну, да, конечно. Чтобы он на нас смотрел. Так. Во вторую очередь мы делаем улыбку. Мы, идем, мы пойдем сверху для того, чтобы дойти постепенно до его ножек и ботиночек. Михай вин у нас будет да, усмехненный. Да-да-да. Все-таки да. свято. Да, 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 все так, все правильно. Ну, а так как сегодня День Святого Миколая, и я думаю, что сранку уже под подушками все да, находили да, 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 подаруночки. Да, да. такие вещи можно там, на следующий день сранка сделать. Конечно, или на Рождество, или на, или на Новый год, на самом деле, потому что, в общем-то, найти под елочкой новогодних человечков, это тоже очень приятно. Да, даже если сделать такие пряники и прикрасить просто ялинку ними. Это да. тоже будет креативно. И... Да, конечно. Ну, елочка это на самом деле тради... это вторая традиционная форма для пряников. Мы тоже Да, конечно. Так, делаем нашему человечку пуговки обязательно. Он же ну, то есть одягаем его. Да, конечно. Делаем ему рукавчики такой вот волной. Ну, снова же таки, можно делать, как, хотите, там, да, да. Как, как заманить, Я как делаю... ваша фантазия. Я делаю традиционный працю. рисунок, на самом деле. Это самый, самый простой. Да, да, да. Это пример, если вам захочется повторить, то его можно легко сделать. Если ваша фантазия подсказывает вам что-то другое, то вы с тем же успехом можете сделать что-то другое. Одягти его в какой-то костюм от Кутюрье. Конечно, сделать ему воротничок отложной сделать ему там карманчики, например, на одежде. Все, что угодно, все, что вам заблагорассудится. Роспись — это вещь, в которой фантазия ценится больше всего. Еще потом было приемно его скуштовать. Конечно. Если вам захочется сделать из вашего человечка космонавта и одеть его в скафандр, вы можете это сделать с тем же успехом. У нас мы его уже размаливали. Это так, очень простый такой вариант, какие швидко витку robiть. Да, конечно. После этого надо будет дать глазури немножко подсохнуть. Она сохнет примерно 10-15 минут. У него был бедра за И через 10-15 минут глазурь станет плотненькой, твердой, и можно будет его, например, завернуть в пакетик, если хотите его долго хранить, и он у вас будет лежать столько, сколько вы захотите. Ну и другие отработаются, Да, ялинка. Это елочка, вот такая у нас замечательная елочка, и ее мы будем расписывать шариками. А если э, глазурь будет кольированную, если ее сделать кольированную, да, то это будет все, да, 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 конечно. Для того, чтобы делать э, цветную глазурь, просто на этапе замешивания сахарной глазури добавляете любой пищевой краситель на свой вкус. Ну, до речи, тут э, батьки, особенно мамы, могут сказать, насколько это полезно, особенно для, для детей, потому что дети это отдельно, такая каста людей, ну, тогда... отдельно, для которых все делается э, по-иному, ну, ну, Понимаете, пищевой краситель это, например, сок свеклы. Натурально, Конечно. Mm -hmm. Это тоже пищевой краситель. Все пищевые красители пригодны в пищу. Вопрос в том, что есть те, которые сделаны фабрично, Промышленным методом. Это вот сухие или, может быть, жидкие, которые продаются в баночках. А есть то, что в качестве пищевого красителя можно легко сделать дома. Сок черники, который дает синий цвет, синий-фиолетовый. Mm -hmm. Сок э, там, черной смородины, который дает более пурпурный. Свекольный, который красный. Морковь можно забить. А, мор морков мор ну, морковный он менее насыщенный, но да, он оранжевый. Все, все это есть просто в домашних условиях, это легко можно Ялынка сделать. Ялынка может просто с Конечно, конечно. На елочку мы будем делать шарики. Сначала мы сделаем большие, после этого мы будем добавлять шарики поменьше. Ну, здесь все относительно просто, потому что шарик это просто большая точка, которую мы осторожненько, осторожненько располагаем там, где нам нужно. Делаем. Ровненький и кругленький. Я только могу представить, как это смачно? потому что оно уже очень красиво. К сожалению, камера не может передать аромат этих пряников. Делаем точечки поменьше, располагаем их между большими. Уже наша ялынка красуня майже. Да, понемножечку. Понемножечку приобретает форму. И добавляем совсем маленькие, которые делаются совсем как маленькая-маленькая точечка. От нам почти там 10 минут, чтобы размалевать, даже меньше, чтобы размалевать и сделать красивыми пряники. Ну и сколько времени нужно вытратить, чтобы сделать тесто и спекти их? На выпечку уходит, на самом деле, где-то около 15 минут максимум, потому что тесто печется очень быстро. На то, чтобы приготовить тесто, ну, потребуется, может быть, минут 40. Отака у нас получилась люблю. замечательная ёлочка А дайте мені, будь ласка, чоловічка, якого ви зробили. Бажала. Я... Осторожно. Дякую. Ой, Дивіться, яка краса в нас вийшла. Вот такий у нас тут. Чому, чому, чому б не піти в гості, наприклад, до там, бабусі до своєї, вона буде щас, щаслива, якщо онуки принесуть от такий подарунок, зроблений власними руками. Тим паче, подарунок зроблений власними руками, він цінніший в десятки разів. Да. Ой, как они пахнут. Уже хочется их изъесть. Чем больше слой глазури, чем, чем больше капелька, тем дольше он будет сохнуть. До речи, все дети любят, обовязково, чтобы э, такие речи были сладкими. Конечно, глазурь сладкая. Ну, я думаю, что дорослые, как и дети, тоже полюбляют. Глазурь сладкая. Поэтому чем больше глазури, тем слаще будет пряник. Чем минималистичнее рисунок, тем он будет более пряный и менее сладкий. Ну, це ми зробили такі дуже прості речі, да. можна посидіти, подумати і зробити більш такі детальні, витратити більше часу. От ви сказали, що сюди входять шість інгредієнтів. Шість пряності. Шість пря... пряності. Що це за прянощі і які вони несуть користь? І... Каріца, гвоздіка, імбір, душистий перець, кардамон, бадьян. Да, душистый перец. Стоп мог подумать. Душистый перец на самом деле входит, например, в качестве одного из ингредиентов очень известный рецепт горячего шоколада. Он да, почему он душистый? Он не дает остроты, он дает именно перечную пряность в первую очередь. Нельзя сказать, чтобы какие-то из этих пряностей давали что-то особенное. Просто их сочетание вместе создает объемный, очень насыщенный вкус и запах, который вот для меня, например, всегда сопутствует Рождеству, Новому году, Дню Святого Николая, всем вот этим праздникам, они же идут подряд, и вот с начала декабря вот этот запах, он всегда со мной. это, ну, это конкретное сочетание, это мое личное. Если какая-то пряность кому-то не нравится, то ее можно убрать или заменить на что-то другое, более привычное. Mm -hmm. Но на самом деле практически любые пряности, которые используются в выпечке mm -hmm. и в кондитерском деле, практически все эти пряности применимы к вот этим рецептам. Но я думаю, еще килькость, яку мы сюда додаем, она же минимальна. Четверть, где-то на 2 килограмма теста, это четверть чайной ложки где-то половинка чайной ложки. Больше всего корицы. Потому что корица, она ее, ее никогда не бывает слишком ну, много. До речи, и корицу, и парень дают до кавы. Да, конечно. Я... Кофе... А кофе же всегда сопутствует в нашем представлении чему-нибудь сладенькому. Ну, как, я... прав... ну, как правило. правило. Давайте, давайте честно. Как правило. Я знаю, що коли відбуваються такі великі ярмарки, новорічні, перед новорічні, обов'язково на прилавках це обов'язково будуть і пряники, і усі, і не тільки у вигляді ялинок, і чоловічків, і, і будиночки, це і діти, коли підходять, у них вже великі очі, і батьки нічого не можуть зробити як тільки купити це, звісно, от, але можна купити, а можна приготувати вдома. А можна зробити вдома і зробити це таким маленьким сімейним праздником конкретно для себе. лично для своей семьи, конечно. Мы с сыном расписываем елочку вместе всегда на Новый год. у вас традиция? да, мы делаем большую елочку и расписываем ее вместе. Вы знаете, сегодня есть такая гарна традиция, повертати традиции. Да. <laughs> вот, и их дотримуватись. Дуже приятно, что... Я знаю, что это из Европы до нас пришла эта да, да. У нас такого не было. Это Германия, Англия. Да. Звиты. Да. Ну, потому... Англия, в первую очередь, потому что именно туда имбирь попадал, потому что он же не растет в европейском регионе. Это все с Востока. А с пряничками на самом деле справиться сможет даже не очень умелый кондитер, давайте так скажем. Они делаются на сливочном масле растопленном, на меду, который прогревается в этом масле вместе с небольшим количеством сахара. И горячим методом заваривается тесто, в которое потом добавляются уже яйца и пряности. И, в общем-то, ничего сложного в нем нет. Я дякую вам. Вы сегодня нам открыли тайны таких новоричных и святковых див. я вам пропоную не ждать там понеделька, а уже завтра в неделю сделать такие вещи и пригощать всех близких, родных. С святом. С праздниками.